современная диагностика. Ты меня пугаешь. Слушай, если тебе вдруг выдуется, я могу тебя с Мальцем в одной комнате запереть. Андрей Евгеньевич, на лекцию уже записалось 30 человек. Это компромат ты накопал на бездельников по больнице. А во сколько лекция? В 2 часа. Нет, 2 часа плохое время. Это время обеда, после которого хочется часов вздремнуть. Время здесь абсолютно ни при чем. Да? А ты передвинь на 6 часов вечера, и спорим, никто не придет. Давайте поспорим. А на что? Если я проиграю, то я возьму блокнот и ручку и буду вот каждый твое слово конспектировать. Идет? Идет. А если ты проиграешь, ты выполнишь одно мое желание. Нормально? Нормально. Семен Семенович, я так рад, что вы вернулись. Так рад. Понимаю, к чему вы клоните, Глеб Викторович, но денег у меня нет. Это событие можно отметить и в их отсутствии. Я раздобуду в больнице коньяку, и мы с вами непременно его выпьем. Ну ты все, бухнем с ней лобанцем? Давай в выходные, там, я не знаю, или на неделю на следующий. Ты что, сел? Хорош. Даже Левин, когда вернулся в первый день со мной, вот пил. Это Левин, представляешь, не ты, а Левин. Ну, извини, Глеб. Если Быков меня спалит, все, он меня выгонит, меня потом Оля сплюет. У меня вообще трагедия, если помнишь. И ты, кстати,